Футбол – самый популярный командный вид спорта во всем мире. Неудивительно, что и в Чувашии большое внимание уделяется его развитию. По всей республике в рамках реализации указа главы республики о дополнительных мерах по повышению качества жизни населения Чувашской республики полным ходом идет строительство футбольных полей в муниципалитетах. Процесс строительства на строгом контроле у министра физической культуры и спорта Чувашской республики Василия Петрова. Так, в Красноармейском районе строительные работы уже завершились. Поле сдали в эксплуатацию. Строительство объекта вела компания ООО «Аликовская». Стоимость контракта с которой составила 32 миллиона рублей. Помимо нового футбольного поля размером 64 на 104 метра, беговых дорожек, сектора для метания и прыжков в длину, район подписал двустороннее соглашение по развитию спорта. Буквально на днях между Красноармейским районом и Министерством физической культуры и спорта было подписано двухстороннее соглашение по развитию физической культуры и спорта и базовых видов спорта. Как вы знаете, футбол является базовым видом спорта. И я хочу поблагодарить главу Красноармейского района Александра Николаевича, все руководство Красноармейского района за то, что они первые из всех муниципалитетов, где было запланировано строительство футбольных полей, выполнили все поставленные задачи, выполнили свои обязательства, и жители Красноармейского района сегодня отмечают праздник, спортивный праздник. И я думаю, что количество занимающихся физической культурой и спортом в Красноармейском районе в разы вырастет. И мы достигнем тех показателей, которые поставлены перед нами федеральным правительством. Спасибо. В рамках этих соглашений для улучшения материально-технической базы и развития футбола в районе министр передал местным футболистам спортивный инвентарь, барьер для тренировки юных спортсменов и футбольные мячи. А в ближайшее время спортивная школа по футболу Минспорта Чувашии передаст для нового стадиона комплект ворот 3 на 2 метра для мини-футбола. Я уверен, что количество занимающихся здоровым образом жизни, спортом в Красноармейском районе вырастет. Уверен, что из Красноармейского района спортсмены Красноармейского района будут пополнять ряды членов сборной Чувашии и России. Первыми новое поле испробовали команды сборной по футболу Минспорта Чувашии и Промсвязьбанка, партнеры в реализации программ спортивной отрасли. Пока спортсмены боролись за звание лучших и сыграли в ничью, в администрации Красноармейского района под председательством главы Чувашии Олега Николаева прошло совещание, на котором присутствовали руководители министерств республики, главы администрации муниципалитетов и руководители подрядных организаций с целью обсуждения возникших проблем по строительству спортивных объектов. Ведь не всем, как Красноармейскому району, удается сдать объекты в срок. По последним данным, только 6 из 10 запланированных футбольных полей будут построены до конца 2020 года. Условно можно обозначить 4 группы проблем, которые препятствуют качественному выполнению РАИ в этом году. Во-первых, это отказ муниципалитетов от строительства спортобъектов в этом году. Практически все муниципалитеты в качестве основной причины этого называют низкое качество проектной документации. По двум объектам, Красночитайском и Яльчикском районах, работает один и тот же подрядчик, который срывает сроки строительства. В Ядринском районе при практически 100% готовности объекта подрядчикам и муниципалитетам не предоставляются заявки на финансирование. Я понимаю, это связано с применением подрядчиком своей деятельности упрощенной системы налогообложения. При том, что Ядринскому району, единственному из всех муниципалитетов, при уточнении бюджета этого года добавлено на завершение строительства объекта 4 миллиона 300 тысяч рублей. Еще по двум объектам. Футбольное поле в Красноармейском районе и плавательный бассейн в Аликовском районе. При строительстве произошло увеличение стоимости проекта. В пределах возможного увеличения цены муниципального контракта на 10%. Подрядчика, работающего в двух районах, Красночитайском и Яльчикском, главы районов из-за невыполнения рабочих обязанностей предлагают включить в реестр недобросовестных подрядчиков. Что же об этом считает Олег Алексеевич, глава республики? Мной дано поручение на самом деле серьезно проинвентаризировать ситуацию дел по каждому объекту, дать оценку деятельности каждой подрядной организации. И чтобы на следующий год, когда мы сейчас начнем контрактацию, сейчас на декабре месяц, соответственно, уже учитывать. Но понятно, эти объекты нам надо тоже завершать, потому что сюда уже вложено очень много усилий, направлены денежные средства, и, очевидно, люди от нас ждут объектов. Они вот такого рода слов там способны, можем, будем. Обещали 1 сентября, надо сделать 1 сентября.
Ну, не получилось 1 сентября, можно допустить еще, да, там, ну, разные обстоятельства бывают. Ну, хорошо, согласовали другой срок, но бесконечно этим заниматься, как бы, это уже не дело. До конца 2020 года должно быть построено 12 объектов. Один из них является переходящим на 2021 год. В республике будет вводиться республиканская служба единого заказчика в части спортивных объектов, что существенно упростит строительство новых объектов. Татьяна Козлова, Степан Гурьянов. Жизнь столицы.